Мотоцикл новый, кроссовый, двухместный. МЛ 250 СРФ. Торговая марка Мотолидер. Чехия, сборка Тайвань. В этом мотоцикле двигатель объемом 250 кубов с воздушным принудительным охлаждением совместного предприятия Jiangxi Yamaha. Современный, экономичный и очень динамичный двигатель. Балансированный и верхневальный двигатель. Двигатель также включает в себя дополнительное масляное охлаждение Oil Cool, а также пятиступенчатую коробку передач с порядком первая вниз и остальные наверх передачи. Телескопическая вилка и сзади регулируемый амортизатор. Передняя резина 80/100/21. Задняя резина 110/100/18. Диодное освещение на фарах. Также в комплекте идет сигнализация с дистанционным запуском включительно. Даем вам год гарантии на двигатель без ограничения пробега. Дисковые тормоза спереди и сзади.